Я уверен в том, что люди, которые не до конца знакомы с работой, с вашей работой, кажется, что тот порядок, который происходит в городе, что мы спокойно отпускаем своих детей на улице, что это так и должно быть, и для этого никто не прикладывает труда. От себя лично, знакомясь с вашей работой, я хочу сказать большое спасибо за то, что вы делаете, зачастую рискуя своей жизнью, для того, чтобы мы могли спокойно жить в нашем городе и в области. Большое вам спасибо. Прекрасно понимаю, что во многом благополучие, которое должно быть у вас, ваше благо, которое вы должны получать, и квартиры, и заработные платы, во многом зависят от городского бюджета. На сегодняшний день уже многое сделано для того, чтобы мы могли в следующем году похвастаться нашим взаимодействием. И я надеюсь, что это так и будет дальше исполняться.